Сумерки природа, слитый голос нервный, позднее катанье. На передней лошади едет император в голубом кафтане. Белая кобыла с карими глазами, с челкой вороною. Все они красные. Красная побойная крылья за спиною, как передвинуло. Вслед за императором едут генералы, генералы свитые. Славою увиты, шрамами покрыты, только не убитые. Следом дуэлянты, флеги и дютанты, блещут эполеты. Все они красавцы, все они таланты, все они поэты. Все слабее звуки прежних клавесинов, голоса былые. Только топом мерный, флиты, голос нервный, да надежды злые. Все слабее запах очага и дыма, молока и хлеба. Где-то под ногами, да над головами, лишь земля и небо, лишь земля и небо, лишь земля и небо. Чего придумать? Ты хитрая, ты придумывай. Thank you.
спрячу, я сам скажу, что потеряла. Вот, держи, спасибо тебе. Пожалуйста, только смотри, ни одной больше никого. Угу. А ты без...
дело. Проваливай отсюда. Не обижай его. Что вы себе позволяете? Да, что вы себе позволяете? Ну все, я сейчас всех съем. И я тоже. Ладно. На сырой ложбинке прежде глазки тешили белые цветочки, осенью расплакались тонкие былинки, наступают на желтые листочки. Хмурая, дождливая, наступила осень, всю капусту сняли, нечего украсть. Бедный зайчик прыгает после мокрых сосен, страшно лапы волку попасть. Думает о лете, сжимает уши, на ней косится, небо не видать. Только потеплее, только бы по суше, очень неприятно по воде ступать. Что, надумала? Ой, надумала. Ой, хорошо надумала. Скажем мы всем, что на речке платит, всех потопит, все потопит. Кто спасти хочет, пусть на пробивную горку бежит. А мы с тобой будем там караулить. Ты хорошо придумала. А как все узнают? А мы сороки скажем по всему лесу, а на балконе по всему лесу разнесем. Здорово. Пойдем, Ирина. Зачем? На речь кладешь мармалов. Вода из
культуры.